Меня зовут Глотова Екатерина Николаевна. Я классный руководитель 2 А класса. Я считаю приоритетом нравственно-экологическое направление воспитания младших школьников. Почему, спросите вы? Да все очень просто. Ведь проблемы экологии в современном мире носят глобальный характер. Эти проблемы возникли в результате неверного понимания человеком его роли в природе. Я считаю, что формировать экологическое мышление на ранних этапах развития личности гораздо легче, чем перестраивать уже устоявшиеся взаимоотношения взрослого человека и природы. Поэтому уже с 1 класса я начала воспитывать в детях культуру общения с окружающим миром, повышать их экологическую грамотность. Главными целями проекта являются повышение уровня знаний моих учеников о законах живой и неживой природы, а также формирование акцента на защите окружающей среды. Наш проект называется «Природа и мы». Для лучшего восприятия и понимания младшими школьниками столь сложных и взрослых экологических вопросов мы начали свое знакомство с законами природы в свободной, увлекательной форме. Однажды к нам в класс пришло необычное письмо с пометкой «Срочно», а принес его хранитель лесных тайн и законов лесовичок. Ребята, кто это? Я серьезный мужичок, старичок, лесовичок. Я в моем лесу живу, охраняю здесь траву. Каждой птичке и зверьку помогаю как могу. Лесовичок, что случилось? Зачем ты к нам пожаловал? У меня случилась большая беда. В моем лесу, в моем любимом лесу улетели птицы, животных больше нету, завяли цветы. И я видел то, что вы помогаете природе и ухаживаете за ней. Я думаю, что вы поможете мне отыскать всех, кто портит природу. Ребята, поможем? Да, поможем! Ребята с радостью отозвались на просьбу сказочного героя. Были проведены веселые викторины, состоялся небольшой лекторий на соответствующую тему с раскрытием понятий экология и окружающая среда. Читали стихи и рассказы о природе. Решая задачи проекта, мы проводим работу по 3 направлениям. Метапредметная деятельность на уроках, внутриклассные и школьные мероприятия, использование социокультурной среды города, участие в городских проектах и конкурсах. В нашей школе ведется предметное преподавание в начальных классах, что позволяет интегрировать экологическое воспитание в каждый учебный предмет. Метапредметность позволяет сделать процесс природного познания учащимся непрерывным. На уроках литературного чтения мы узнаем о красоте природы в стихах русских поэтов. На окружающем мире делаем доклады и маленькие проекты о правилах поведения в природе. Проводим опыт и исследования о природных материалах. Даже на уроках физкультуры, участвуя в веселых стартах, мы назвали нашу команду «Панда» в честь этого замечательного мишки. Уже по сложившейся традиции мы ежегодно проводим предметные недели. Бережное отношение к природе должно стать нравственной ценностью ребенка, его твердой внутренней позиции. А для этого полученные ребятами экологические знания должны быть включены в продуктивную деятельность. А еще в нашем классе есть живой уголок. Это дает детям практические навыки и умения по уходу и содержанию растений и животных. Кто, как не наши домашние питомцы, помогает нам развивать чувство любви и сострадания представителям животного и растительного миров. Мне очень нравятся увлеченные рассказы моих учеников про своих домашних питомцев. Мы с ребятами регулярно подкармливаем птиц в зимний период. Они понимают, что это важная и эффективная природоохранная мера. В этом году наш класс выступил в качестве волонтеров в общероссийской акции по учету зимующих водоплавающих птиц под названием «Серая шейка».
В течение всего года в хорошую погоду мы проводим с детьми экскурсии в природу. Тут мы можем разглядеть всю природную красоту в разные времена года. В естественных условиях ведем наблюдения и изучаем всевозможные природные явления. Дети очень это любят. Никакое воспитание невозможно без участия всех представителей нашего детско-взрослого коллектива. Только сообща родитель, ребенок, учитель можно достичь положительных результатов. Я очень рада, что в моем 2 А-классе родители понимают всю сущность вопроса и активно помогают нам в реализации различных экологических проектов. Наши грамоты и награды являются результатом успешной и плодотворной работы. Работая над проектом, мы всегда помним, что слово «экология» в переводе с греческого «наука о доме». «Ойкос» значит «дом». Природа – дом, в котором живем все мы. А еще природа – это жизнь. Жизнь такая мудрая и вечная, и такая хрупкая. Сохранить эту жизнь – долг каждого живущего на Земле человека. Давайте, люди, любить планету! Во всей Вселенной красивей нету. Во всей Вселенной на всех одна. Что будет делать без нас сама? Мир может спасти только человек. Сохраним мир таким, каким его делала природа. И будем делать это все вместе! Знания, полученные на уроках, позволят ребятам не только овладеть основными предметами и понятиями, но и связать их воедино, увидеть целостную картину мира. Нужно научиться понимать язык природы, ее законы, чтобы всякая наша деятельность была осмысленной. Мы должны понимать, какие действия приносят пользу, а какие могут причинить вред. Личностные результаты нашего проекта будут достигнуты только тогда, когда у ребят сформируется ценностное отношение к природе. Ребенок должен научиться думать о последствиях своего влияния на природу и чувствовать ответственность перед будущими поколениями за ее сохранность, потому что человек – это неотъемлемая часть природы. Мы хотим, чтобы земля расцветала и росли, как цветы малыши, чтобы для них экология стала не наукой, а частью души.